думаю, надо появиться, бо вы стопудово, стопудово за мной скучаете. Я прямо уверена, на миллион процентов. Сейчас поменяю звук. Заказывала такие топики себе в этом, ну, в Амазоне. Как без рукавочка. А я покажу, бо я еще балакаю, балакаю, пиздец. Не включила. Ну, короче, вот такая маечка, ну, она мала, бачите, вот эти жиры вылазят. А я ж така трошки схудла на окрошки. Це ж дві неділі жру окрошку і схудла десь кіло 800, ну якщо добре покакати, то 2 кілограма, можна сказати, схудла. І така, о, все, вже ж худа, блядь, 2 кілограма. Надо щось таке, отаке мені захотілося. Ну, повно мале, і ще треба схудуть. Ну, в общем, это... так я взяла, заказала. Мямле, м'ямле, два слова зв'язати не може. А воно мале, ну оформляю в этом, в Амазоні, оформляю возврат. А вони пишуть, вертати не треба. Ну, типу, деньги вони не вирощують, возвращать товар обратно вести їм не треба. Це мене вже таке не перший раз. У меня такой купальник лежит, он мне не подъеш ⁇ Я хотела вернуть. Вот, вот перед майами если бы я свои понакупляла, и там штук, наверное, 8. Думаю, выберу, а ну, верну. Есть такие, что ну, повертала, они взяли обратно. А, а один так у меня и остался. Деньги я не возвращаю тебе. Но ты товар возвращать не обязан. А и шорты так мне тоже достались. Ну так, шок воно мені не підходить. Шорти такі коричневі от этої компанії Лі. Лі Купер, Лі Купер. Вот. А вони такі коротенькі, занадто для мене. Я їх хотіла повернути, а вони пишуть, тебе повернути не треба. Деньги вернули, а шорти остались. Я в них один раз вділа, але все одно гімнує постирала. Ну, просто нам не красиво, бо вони сильно короткі. И так само эти две маечки у меня осталось. Одна такая бежевенькая. <laughs> Бо хлюпая. <laughs> хлюпая. И, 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 короче, я не хочу ничего не записывать. Okay. Ну, трошки еще схудну и будет классно. Вообще, я взяла их, девочки, купила для этого, для спортзала. Я буду ходить в спортзал. А что? Стивен купил мне абонемент. Блять, я все запутаю. Абонент, абонемент. Абонент это когда звонят. Абонемент. Купи мне абонемент. Вот. И у меня уже было одно занятие с тренером. Погонял меня трухи. У меня вот, вот, тут мышцы болят. Вот тут мышцы болят. И на ляжках. Блин. Хіба можно включать вот эту камеру и не знаю что сказать, полное вашего хотела рассказать. Як я пришла в кревбас первый раз в джим, что это за... с камеры, ну в зал пошла в спортивный зал в чай, деле, где качки. Вот там на вечернем у нас есть балеру. Ну значит я собачка и гуляю, гуляю хожу, хрюпаю что-то хожу, короче, и это болеро, и также же сел, то вот начала это худнуть, и я так зрела, зрела, и меня трошки подтолкнула Юля, моя подружка, она меня повела десь там на балаке на что какое-то одно занятие, мне вообще не понравилось, какое-то Вот, и я думаю, да нет, это какая-то такая дитяча, надо идти в зал. Пошла я в зал. В болеро это ж. Ну и такая, а <свят> я, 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 я зашла первый раз, а там такие качки ходят, вот вот такие плечи, и они все вот так вот, как будто бы с этими сковнами, под мышками. Вот. Я такая, о, -о, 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 -о! <свят> <свят> Вот, Ну и, в общем, попросила я тренера за этой, как вот, барная стойка, да, попросила тренера, заплатила гроши, что я взяла ее там на несколько занятий. Три чи пять, что я не помню уже. Ну и, в общем, Юлю мне дали. А и там все знают этого тренера, кто ходит в балеру. И вот она, значит, меня спрашивает, когда ты последний раз занималась спортом? И я ей говорю, Юля, смотри, спортом я занималась последний раз в школе. Все эти годы <laughs> я лежала. Ты поняла меня? Да, поняла. Ну, и в общем, она ну мне говорит, давай начинай с беговой дорожки. Пройдись там что-то, ну там, 10 минут, что-то, я не помню, что, да. Показала, как ней пользоваться, как там скоростя включать. Ну, и в общем, я, я пока прошла с по дорожки где-то минут 10, может 15. Все, у меня тренировка закончилась, она настолько уставшая, что у меня уже, ну, все, ну не можно говорить, до свидания. Я что-то думала, что это и все. Я была уверена, потому что я так дыхала. Ну, я, я не знаю, я уставшая, а вона каже: Ну, пошли там на екстензії, екс, екстензія. Ну, коротше, давай мені одне упражнення, друге. Три подходи по вісім по повторені. І, і вона на мене не дивиться на лісу, і я на себе не дивлюся, потім вона на, на, на мене глянула і спугалася, а там ж дзеркала, і я на себе. А я фиолетовая, это морда, вот эти мои, это куперос весь вздулся, оно красно фиолетовая и вот... И она, нет, иди, все, короче, ну, она у меня на сердце станет. Ну и, короче, я приходу, жу я, я до дому, вроде бы ничего. На следующий день у меня поднимается температура. У меня настолько мышцы это, болели, температура дня три держалась, но невысокая. А мышцы так болели, что я лишний раз в туалет не ходила. Я ждала, когда будет полный мочевик. Бо я не могла ну, присесть вот так. Ну, у меня настолько мышцы вообще ну, очень боль уже. И так вообще что аж напухли. Аж кожа такая стала натянута, мышцы напухли. Вот так она меня погоняла. И я я ж не пошла. И я целый месяц отходила. Ну, может, десь недели три. Я ждала, пока пройдет боль. Друга б, мабуть, не повернулася. Ну, а я вернулася. Ну, повернулася і це Юлія все розказала піздюля, якби наш так з з возмущенням. Я ж тобі казала, що я спортом не займалася, що... Ну, що ти мене так заганяла, А вона мене дивиться, вона не розуміє, для неї три підходи по вісім повторень, це ну, така дитяча норма, мабуть. Ну і тут же ми приходимо зі Стівеном, коли цей спортзал мой, ну тут вже. І це ж ну, дають нам тренерам. Габріель зовут мальчик. Та десь таки годів, годів 23, може 20, 25, наверное, немає. І значить, я йому розказую, що така історія в Україні так було не сделать так само і здесь. Він хорошо. Він... Це ми балакались в п'ятницю. А в понедельник я пришла, Винна Забуша ему сказала, и тоже трошки загоняла. Но мне нравится, что него, ну, с ним можно говорить, нет, стоп. Ну. Хотя то Юле можно было сказать мне тоже стоп, но я что-то не могла ей отказать. Я не знаю. Я такая, о, тренер так это. Ну а сейчас я говорю, нет, подожди, тут нет, тут колени у меня болят. Сейчас. То я ему такая говорю, стоп, тут хватает. Ну он этот, сильно мне руки, короче, понапрягал ножки так собі, а вот тут руки, она меня начала труситься. Он говорит, ну пошли, каже, будем кор. Ну, на, это на кор делать упражнение. И дает мне мячик, ну там кто мячики, ну килограмма два. Я его, это, втримать не могу, потому что руки, я говорю, my arms shake, shake. Я говорю, ну, таки, ну ладно. Там мы сделала растяжку, и все, я пошла. Что я хотела? А, в этом спортзале, ну, это большой этот джим. И там есть всякие есть всевозможные групповые занятия. И это я еще планирую их все перепробовать. Может, мне что-то понравится. <laughs> ну, я только хлюпать перестану, я пойду, я не могу сейчас. Вот. Там и зумба у них есть, и йога, и какой-то шолдерс-белли, типа, Плечи живот, ну там, типа, вот, на, наверное, похудение. Потом есть э, чисто велосипеды. Такой зал одни велосипеды. Он говорит, ну, включается музыка, и, значит, там бабы садят и крутят эти велосипеды, худают. Да, мне. Они... Хотя, ну, я могу все перепробовать, потому что ты такие... Немент, который, короче, ну, как бы безлимитный. Что хочешь, то и посещай. Вот. Попасталась. Вчера со Стивоном поехала суши поила. Я ничего не хотела готовить. Сегодня я уже трошки шевелюсь, а то я это полы помыла. А, что еще, короче? Коврик заказала. Вот там возле дивана. диваном. Купила. Він білий, блядь, вимазується страшне. І щоб його помити, це мені треба купувати моїші полісос і заказувати, щоб хтось прийшов помилитися. Він буде стоїть, щоб його ну, помили цей коврик, ту саму ціну, що він короче, стоїть в магазині. Я, він щось 75 доларів. А я коли була в костка, я бачила, там продавались такі красиві коврики, він вроді, так как, ну, как настоящий ковер, ну он тонкий. Если, ну, он прорезиненный, но он тонкий. И он, ну, его можно стирать. И я так и набрала, короче, в Google ковер, который можно постирать. Вот. И там Амазон мне предложил, так, богато, у меня глаза разбились, а мне нельзя, у меня будет проблема, я не могу выбирать цвета. Я теряюсь, и меня надо, чтобы кто-то выбирал, потому что я могу очень долго, короче, А потім вибору потім сумніваюся. Ну, коротше, то я така биснень тикнула, що не попадя, бо я себе знаю. От, прийде, покажу. І поміняти його той коротше, білий взять нахрен викинути. І застелити свіженький. І на подушечки купила такі наволочки. Господи, там она лежат декоративные подушечки. Я в Вдела... Делу... Ну, короче, когда куплю, покажу, вот такая. Вот за что Маша рассказать, детка. тут такая, пойди уже, что попало. Боже, так смешно, как этот Габриэль, давай мне тут руки замерил, короче, талия, бедра взвесил меня. И ты и такие вопросы задаем. Что вы хотите, набрать мышцы или... А, как же мы с ним общаемся? Я говорю, ты мне говори на английском, я ну, буду понять, только если ты будешь заваривать медленно. А он медленно-медленно потом забудет и опять трахтит. Но я его быстренько смыкаю. Иногда, когда не понимаю что-то сложное, то он меня через переводчик. Санчик современный, быстренько переводчик схватил, тра-та-та, по я я подавилась. И то ж, какие у вас цели? Похудеть. Там, я говорю, я хочу похудеть, трошки мышцы набрать, такое, знаете. А, еще мне смешно, что он это все записывает, записывает в анкету, на что надо. Как наче это, кто-то будет, ну, не знаю. Новостей нет, ем окрошку, еще не надоела, как странно, вообще не надоела окрошка. Но планирую, если уже надоест, то буду делать холодник, есть Это, это литовский борщ. я сейчас делаю окружку, только вообще мало-мало калорийную. Во-первых, я делаю ее не на кефире, а на воде и добавляю трошки, ну не трошки, я а так хорошо забелю, обезжиренным йогуртом. И вместо колбасы куриная грудка, и оно не жирное, и мне не так смачно. И, короче, две мыски выпила, и все. Потом вечером со Стивеном что-то вечерила, я там как-то стараюсь поменьше. Правда, вчера, я вчера суши обожралась. Вот в таком ресторанчике там суши были такие более-менее хорошие. Вот. Короче, худаем. Новости без на каких-то Всем пока, до новых встреч. А, и знаете, что хотела сказать? Что я уколола вот эту укол. Сариаза. А в ней никакой реакции не маем. Прикиньте. Ну, я жду, думаю, после второго укола какая-то реакция пиды. Не вижу, на не везет. Че я его неправильно вколол. Там вроде же по инструкции все там желтенькое такое появилось, все сработало. Ну, как-то я не слышала э, ну, как и волка прокалывают. Я не чула там никакой боли, ничего. И я начала сомневаться, что, возможно, я не ввела цель лекарства в себе в ляшку. Поэтому я не имею никакой реакции. Видите, всерьез. Вот. так что никакой реакции не имею. Все Что рассказывать, девчата? Как у вас дела, расскажите. Что <силит> вы вкусные варили? Бо у меня нема фантазии. Я понял, может, сегодня что-то бы изварила, но у меня нет фантазии, честно. Просто я не знаю, что. То есть, я говорю, поехали опять, купим салатик уже готовый. И все. Мы вчера хорошо жрали, ну, много суш поели. То сегодня надо такую вечерю легенькую. Блин. Ладно, всем пока, девочки, до новых встреч. Дайте идеи, что приготовить. Все, до побачення.